Блакітнае паліва даходзіць у самыя аддаленыя куточки брэшчыны. Да здабыткаў цывілізацыі паступова далучаецца історінскі раён. Колькі населеных пунктаў на палесе ўжо атрымалі газ і колькі на падыходзе раскажуць нашы корэспондэнты. Плёсов изначальным для Жихару самого великого и по площади и по насильности района Брешчины Столинского стал 2002 год. Тогда, дякуючи реализации другого этапа газификации белорусского у улику газификованных районов опынулася и Столинщина. На сегодняшний момент по указу президента Республики Беларусь номер 368 выделено на Столинский район снабжения 5,7 миллиарда рублей. Все эти деньги за этот год будут освоены. Это работы проводятся по классификации таких деревень, как Глинка, Альшаны, Давид Городок, Ремель, ну и другие. 26 населеных пунктаў затры гадоў і літаральна днямі ў спісе газіфікаваных з'явілася вёска адвержачы. Пасля выбуху на чарнобыльскай атамнай ээллектрастанцыі яна апынулася ў ліку вёсак з праваам на адцяленне, аднак жадаючых застацца ў родных мясцінах і сёння нямала, боль за паўтысячы чалавек. Колесами 7 километров подводят шага газопровода и больше за 14 километров уличного. А 12 миллиардов рублей по программе ликвидации наступства катастрофы на Чернобыльской АЭС и у вынику, а Амаль полностью долучились до выход цивилизации. С 219 домов 206 опермают блокитное палево. Местные жители получили комфорт, удобство. И я думаю, наверное, даже и здоровье потому что все-таки заготовить дрова, привезти их, это не так легко. Специалисты стверджают, важность газификации Столинщины не только у социальном аспекте. Больше 70% площадь района – радиационно забрудженная территория. Переход на газ – кроку на керунку захования экологии Полесья.